Ко мне после химчистки попала шкура, чуть не сказала белого медведя, но бурого. Этому мишке 70 лет. Поролон свое отслужил и поэтому был вынут и выброшен. Швы в некоторых местах разошлись, а кое-где были распороты, чтобы достать этот самый поролон. На лбу и вокруг носа плюш сильно вытерся. Кстати, носа как такового не было. Он отломился и потерялся. К шкурке прилагались глаза и немая рычалка. Не знаю, как она правильно называется. Мишку надо было возродить к жизни. И начать я решила с мордочки. Этот участок лучше всего заменить. Исследую изнанку на предмет обнаружения материала для заплат. А вот и огромный припуск, из которого можно скроить новые детали носа и заплатку на лапу. Вымеряю размер заменяемой детали. Она должна уместиться на куске, из которого я буду ее выкраивать. Шов на лбу тоже сильно вытерся, поэтому я отступаю от старой строчки примерно на полсантиметра, зашив некрасивый участок внутрь. Прокладываю новую строчку от макушки до шеи. Осталось вытащить из швов ворсинки. Передние лапы у мишки вшиты плоско в бока, поэтому, чтобы забраться внутрь и зашить все швы, пришлось места соединения лап с туловищем подпороть. Вот теперь изнутри можно все исправить.
Заодно я поставила заплатку на нижней лапе. Чтобы мишку можно было садить, задние лапы у него имеют шов. Он был проложен вручную с лицевой стороны, плоско соединяя переднюю и заднюю детали лапы. Я отмечаю эту линию цветной ниткой по старому распоротому шву, чтобы когда мишка будет набит наполнителем, легко восстановить этот шов. Зашиваю все участки, оставляя открытым только боковой. Теперь можно установить глаза на место и закрепить их горячим клеем. Пришло время придать шкурке объем. В качестве наполнителя я использую синтепух. На такого мишку нужен почти килограмм. Передние лапы я набила отдельно. И вшила их в боковой шов, как и было, плоско. Прежде чем закончить набивку, нужно вставить рычалку. И я решила посмотреть, нельзя ли ее починить. Не починить, так хоть посмотреть, как она устроена. Очистив от пыли, я поняла, что веса утяжелителя не хватает для того, чтобы гармошка из ткани легко складывалась. Может, ткань задубела от старости, не знаю. Главное, голос появился. А для веса я на утяжелитель приклеила 4 гайки. Теперь при резком движении механизм срабатывает. Гармошка складывается и рычалка рявкает. Получилось!
Можно заканчивать набивку медведя. Я немного уменьшаю отверстие. Заполняю живот. И вставляю рычалку. Ближе к груди, строго горизонтально. Можно сшить. Мишка снова обрел голос. По намеченным линиям прокладываю ручную строчку на задних лапах медведя. Удаляю цветную нитку. Тоже на передних лапах. И стопы делаю более плоскими. Теперь Мишка может сидеть. Щеткой окончательно привожу мех в порядок. Как новенький, но без носа. Я посмотрела в интернете, какой формы бывают носы у плюшевых мишек. Нарисовала. И из пластика вырезала основу. Из черного шелка скроила носик с припусками. Вложила кусочек синтепона и пластиковую основу. Готовый носик пришила потайными стежками.
Мне не очень нравятся глаза в разбег. Нужно немного их утопить, чтобы мордочка получилась более рельефной, чтобы образовались щечки и лоб. Для этого я протягиваю нитку от глаза до глаза и немного стягиваю ее. Теперь Мишка готов, он такой милый. Сошью-ка я ему жилетку. Пока снимала мерки для выкройки, поняла, что такому старинному Мишке самое место в старинном цирке. Это же цирковой Мишка, значит и костюмчик должен быть цирковой. У меня как раз залежи шелковых лоскутков. Чтобы не обметывать швы, подкладка. Белая окантовка. И воротничок из хлопчатобумажного шитья. А из шерстяной пряжи я сделала бомбошки и пришила их над двумя кнопочками. Третья бомбошка на колпачок. Основа его тот же пластик, обтянутый шелком, и внутрь крышечка, чтобы закрыть следы клея, которым я приклеила резинку. Пора одеваться.
просто звезда цирка. Ему бы еще велосипедик, но это уже другая история. Пока я шила, вспомнила стихотворение моего любимого Саши Черного. «Мишка, Мишка, как не стыдно, вылезай из-под комода. Ты меня не любишь, видно, это что еще за мода? Как ты смел удрать без спроса? На кого ты стал похож? На несчастного барбоса, за которым гнался еж. Весь в пылинках, паутинках, со скорлупкой на носу. Так рисуют на картинках только чертиков в лесу. Целый день тебя искала. В детской, в кухне, в кладовой. Слезы локтем вытирала и качала головой. В коридоре полетела, вот царапка на губе. Хочешь супу? Я не ела, все оставила тебе. Мишка, Миш, мохнатый Мишка, мой лохматенький малыш. Жили-были кот да мышка, не шалили, слышишь, Миш? Извинись, скажи, не буду под комоды залезать. Я куплю тебе верблюда и зеленую кровать. Самый мой любимый бантик повяжу тебе на грудь. Будешь милый, будешь франтик, только ты послушным будь. Что молчишь? Возьмем-ка щетку, надо все соринки снять, чтоб скорее тебя, уродку, я могла расцеловать.